Одну секундочку, вы расскажите людям, коллегам, вот мой непосредственный начальник, вы его начальник как Как вы смеете мне звонить, угрожать? и угрожать, что вы меня уволите с работы, что я, не голосую за снятие Почему да, Как это вы мне угрожали? Я, не могу писать заявление в областную прокуратуру на вас. И подключается еще три депутата, которые вам угрожали. Ну вот, пожалуйста, я могу по получить, учить, как Вы за 5 лет сколько раз были на территории? 15 Сколько раз? Вы ни разу не были на территории. Пусть подтвердит, кто-то, сколько раз разы? будет? были. Нормально, как вы со мной разговариваете. Как вы смеете мне угрожать, что вы меня выгоните с работы? Я не угрожаю. Вы мне прямым текстом по телефону. Вы посмотрите, как работать надо. встретитесь с жителями, объясните им, им, Если говорите? у вас есть политические не претензии какие-то, будьте не добры. Кричи. Решайте с паном Волошиным вместе. Потому что у меня рабочее место в коммунальном предприятии, которое а я делаю отлично. Я депутат тот почему момент, не? когда я хочу. Я мажоритарщик. Я депутат на той территории, на которой проектист, посмотрите, как нужно работать. Я вижу, как ты разговаривать. Разговариваю так, что не дай больше не посмотреть дать догану. Эту догану будет вместе со мной в суде доказывать. Мы... Вы покажите, объясните другим, как нужно работать. Я, сегодня... я за свою работу отвечаю я еще тебе раз. Я хотел сказать. сегодня показать твой недостатки. У И меня нету больно. недостатков. Запомните нет. себе, пожалуйста. Нет. Мой недостаток нет. один единственный, я что, что, что когда-то не да. голосовал, да. когда вас нет. снимали. Вот единственный мой недостаток. Это единственный я мой достаток. Вижу, и тогда делаю. меня выгнали за вас с работы. И сейчас вы мне смеете звонить а мне, мужику, сказать, что вы меня выгоните с, с, с работы. А я я работаю, работаю отлично, еще раз сказал. И, а могу, любого и... могу любого научить. Могу любого научить работать.